Добрый день, дорогие пекари! Много раз мне задавали вопрос, какая у меня духовка, какая марка, какая модель. Я отвечала в комментариях, а сегодня я вам решила свою духовку показать. И сразу ремарка для Роскомнадзора. Это не реклама, ни производитель, никакие продавцы подобных или таких же духовок мне ничего не платили. Я просто рассказываю о своем опыте пользования вот этой духовкой. Духовка, как вы видите, у меня встраиваемая, электрическая. Размера она совершенно стандартного, 60 на 60 сантиметров, ну или около того, там 59,5 или что-то такое, как указано в паспорте. Встроена она на высоте чуть выше колен. Иногда встраивают на уровне столешницы. Это не очень удобно, потому что при открывании дверцы у вас дверца окажется на уровне пояса, и вам неудобно будет тянуться за горячими блюдами. Когда духовка установлена на уровне колен, при открывании дверца оказывается внизу, и вы совершенно спокойно, удобно достаете все, что в ней находится. Теперь конкретно про эту модель. Это духовка Electrolux. Название модели я не помню, я напишу вам в описании, вы посмотрите. Почему выбрали мы именно ее? Потому что у нее достаточно много разных функций. У нее есть и плюсы, и минусы, об этом я тоже расскажу. Функций много и очень широкий температурный диапазон. Для меня это было самым главным. Максимальная температура, до которой она может нагреться, 300 градусов. 300 градусов мне необходимо для того, чтобы выпекать ржаной хлеб. Да, эта температура нужна всего на 3-5 минут в самом начале выпечки, но тем не менее с появлением вот этой духовки и с появлением возможности печь хотя бы несколько первых минут выпечки на 300 градусах я увидела совершенно другое качество хлеба. Плюс у духовки достаточно хороший и равномерный прогрев, то есть низ хлеба, в ней у меня перестал гореть, в предыдущей духовке горел. Что еще примечательного в этой именно конкретно моей духовке? Я это обнаружила случайно, то есть я не искала специально такую модель. Как я понимаю, у нее более тонкие стенки, чем обычно, но это никак не сказывается на ее функциях, на ее работе. Зато за счет этого у нее увеличенный объем камеры. Не рискну сказать точно, но что-то порядка 72 литров. Я не готовила технические параметры, вы сможете найти, посмотреть в описании, если вам захочется. По режимам, здесь, поскольку электрическая духовка, здесь два тена, верхний и нижний. Обычно я пеку на режиме верх плюс низ. Есть также конвекция. Она хороша либо для сдобы, либо для быстрого запекания каких-то блюд. Есть очень интересный режим влажная конвекция, она удобна для подогрева. Например, хлеб тот же. Он немножечко зачерствел, вы положили его в духовку, включили влажную конвекцию, и на влажной конвекции он у вас разогревается. Откуда берется влага? Это духовка с функцией пара. У нее есть вот такой контейнер, сюда вливается вода, она попадает внутрь, и здесь специальное отверстие, через которое подается пар. На режиме пара можно запекать все, что угодно, любые блюда. Замечательно получаются овощи, замечательно получается мясо. Для хлеба этого пара слишком много, потому что камера полностью наполняется паром, и обычно разрезы заплывают на хлебе, хотя он хорошо поднимается. Можно, как я думаю, в таком случае использовать надрез уже по горячей корке, как я недавно показывала. Тогда, наверное, не будет заплывать, но я не пробовала, надо попробовать. Поэтому режим пара для хлеба я здесь не использую, я его использую для запекания. Пользуюсь этим очень часто. Очень удобный режим быстрый прогрев. Духовка нагревается до максимальной температуры прям за считанные минуты. Понятно, что при этом потребляется много электричества, но если нужно разогреть духовку быстро, это, конечно, выход. Гриль, естественно, есть, большой, малый гриль. И классная функция – это разморозка. На режиме разморозки духовка держит 30 градусов. Я в ней ничего никогда не размораживаю, нет в этом необходимости. Но на 30 градусах я делаю расстойку и брожение ржаного теста, а также брожение и расстойку сдобы. Очень удобно, прям ставлю сюда, включаю на 30 градусов, все замечательно происходит. У духовки есть обычный таймер, это оповещение, то есть он просигналит и напомнит вам, что время истекло, установленное вами.
И есть настройка отключения, то есть вы можете поставить на конкретное время, духовка выключится через это время. Чего мне не хватает? Вот прям совсем не хватает. Это двух функций, которые были в моих прежних духовках. Первое – это времени от момента включения, индикации времени от момента включения. В моих старых духовках такое было. То есть я включила духовку и не обязательно ставлю таймер, она просто работает и показывает, сколько времени она уже работает. Здесь такого нет, и мне этого сильно не хватает. И она не показывает текущую температуру. То есть я не могу понять, до какой степени она разогрелась конкретно вот сейчас. Пока она не достигла заданной температуры, которую мы устанавливаем вот этой вот ручкой, она будет нагреваться. И когда она остывает, я также не вижу, какая сейчас температура. То есть вот этого мне тоже не хватает. Теперь о том, что внутри. Здесь обычные металлические решетки, здесь нет телескопических направляющих, которые позволили бы выкатить наше блюдо, там, перемешать его, например, и удобно закатить обратно. Здесь этого нет. А раньше в моих прежних духовках телескопические направляющие были, и первое время мне было неудобно, я даже хотела заказать от другой модели, чтобы установить их на решетке, но потом как-то я забыла, привыкла. В общем, теперь, когда я выдвигаю что-то из духовки, конечно, приходится придерживать руками, потому что телескопических направляющих нет. Это тоже, конечно, минус. И еще из минусов покажу вам решетки вблизи. Вы видите, их покрыла коррозия. Дело в том, что это решетки не из нержавеющей стали, это обычное хромирование по обычной стали. И вот за 4 года использования, 4, по-моему, ей года, они покрылись коррозией. Конечно, по инструкции производителя мыть духовку нужно после каждого использования. Я этого не делаю, возможно, кто-то это делает. Мою я ее периодически. Пользуюсь я ей почти каждый день, и вот такая коррозия появилась. Я думаю, что можно полностью заменить решетки. Вот здесь, вот видите, коррозия. Я думаю, что решетки можно полностью заменить. Я пока не искала запчасти. Если вы знаете, где купить запчасти для духовок, поделитесь, я буду вам благодарна. Ну а так, в общем и целом, духовка несложная в уходе. Периодически надо мыть, да, вот здесь вот тоже точки коррозии, но это точки крепления, и вот здесь вот тоже случилась небольшая коррозия. Это, конечно, минус этой модели. Если бы решетки были из нержавейки, было бы, конечно, очень-очень круто. Вот отсюда подается пар при приготовлении на пару. При приготовлении на пару невозможно включить максимальную температуру, то есть на 300 градусов вы не разогреете, это техника безопасности. 300 градусов включается только на режиме гриль, либо на режиме вверх плюс низ. Ну вот я вам и показала не идеальное состояние своей духовки, но это мой рабочий инструмент, я пользуюсь ей практически каждый день. Каждый день что-то запекаю, либо пеку хлеб. Да, еще про дверцу нужно сказать. Дверца у нее замечательная. В ней 3 стекла. Они все вынимаются, но желательно делать это не самостоятельно, ни одному, потому что нужно открепить дверь, полностью снять дверь, и тогда можно вытащить все стекла, чтобы вымыть все это изнутри. Потому что вот здесь есть вентиляционное отверстие, попадает пыль, и внутри, конечно, стекло загрязняется. Периодически это тоже надо делать. Но будьте осторожны, опять же, дверцу нужно снимать вдвоем, это гораздо удобнее. Дверца не нагревается и совершенно безопасно. Ну и на этом все, что я хотела рассказать вам про свою духовку. Пользуюсь ею с удовольствием. Кстати, посмотрите, у меня есть на канале видео о том, как выбрать духовку, где специалист по продаже бытовой техники рассказывает о различных вариантах и критериях выбора. У меня опыт как пользователя не такой большой, я могу вам рассказать только о том, чем я сама пользуюсь. Ну и если будут вопросы, задавайте их в комментариях, с удовольствием с вами пообщаемся, а также продолжим печь и испечем еще много всего интересного.